Всем доброго дня! Сегодня мы вам хотим рассказать и показать казахский менталитет. 10 вещей, в которых вы узнаете себя. Каждый из нас индивидуален и неповторим, но любая национальность имеет свои характерные черты, по которым легко можно вычислить родину человека, будь то казах, русский, испанец или француз. Казахи – одна из самых гостеприимных и дружелюбных наций. Они известны своими уважительными отношениями к старшему поколению и семейным традициям. Но есть в чертах казахского народа и слабые стороны, которые нужно знать, чтобы стремиться к лучшему. Отношение к истории. Казахский народ гордится своей историей и культурой. Они помнят и чтят все подвиги батыров и с удовольствием поделятся рассказами о победах и завоеваниях. Вызывает уважение и тот факт, что практически каждый казах знает о своих предках вплоть до 7-го колена. Может, это связано с тем, что еще в древних времен в народе существовал запрет на браки между родственниками как раз до 7-го колена. Сегодня даже ребенок знает и помнит имена своих самых дальних родственников. Казахи в быту. Люди в Казахстане очень бережно относятся к традициям своего народа и умело следуют им в современном мире. В квартире казахской семьи может быть новый евроремонт и техника, но на полу будут расположены традиционные курпешки и подушки. Маленькие дети легко осваивают компьютеры и говорят на английском языке, а их бабушки все еще носят национальные наряды и украшения. Но несмотря на такое различие, в таких семьях царит любовь и взаимопонимание. Детей с детства учат уважать и почитать старших, но и сами родители должны с большим уважением и любовью относиться к своим детям. С древних времен сохранились поговорки: «Дома хорошо, когда в нем дети играют», «Без детей в доме нет счастья» и другие. Большая семья. Издавна казахские жены рожали столько наследников, сколько посылал им Бог. Возможно, поэтому у каждого казахстанца есть так много братьев и сестер, бабушек и дедушек. В связи с этим в жизни восточного народа очень много свадеб, сватовства, юбилеев, похорон и других поводов собраться вместе. На праздниках обычно присутствует не только родня, но и многоуважаемые люди, гордость народа. Чем больше восхваляют человека, тем выше он по должности в стране. Большая родня – это гордость казахского народа. Забота о своих родных и помощь даже самым далеким родственникам считается естественным проявлением человечности. И в горе, и в радости казахстанец всегда найдет поддержку и не останется один. Мужчины и женщины. Мужчина в Казахстане подобен сказочному герою, который сделает все, чтобы завоевать любимую женщину. Он берет на себя главнейшую роль и никогда не будет жить под каблуком у жены или матери. К женщинам здесь относятся с уважением и особым вниманием. Мужчина всегда вступится за честь дамы и отомстит тем, кто посмеет ее обидеть. Девушки Востока красивы и изящны. Они одеваются ярко и нарядно, чем только подчеркивают свою женственность. В западных странах все наоборот. Женщины отдают предпочтение удобству и солидному деловому костюму. Гостеприимство. Гостеприимственность казахов формировалась с самых древних времен. Любого странника или путника доверчиво приглашали в юрту, кормили вкусным обедом и давали отдохнуть.
и только после этого хозяин дома мог спросить, кто этот человек и откуда направляется. Эта черта сохранилась и сегодня. Казахстанцы отличаются равнодушием и всегда готовы принять гостей. Если жена хорошая, гости не переводятся в доме. Если жена плохая, даже друг обходит твой дом стороной, говорится в народной пословице. Кухня. Как мы говорили выше, казахи часто собираются за праздничным столом, который традиционно именуется дастарханом. Этот народ любит вкусно поесть и сытно накормить гостей. Если вы мало едите или отказываетесь от угощения, это может обидеть казаха. Обитателей стройной фигуры будут стараться накормить особо упорно. Образование. Казахские юноши и девушки стремятся обзавестись дипломом и желательно не одним. Со временем простая тяга получить корочку перерастает в настоящую жажду знаний. Бизнес. Навык вести дела в странах СНГ начал развиваться не так давно, но уже сейчас казахстанские предприниматели выходят вперед. Несмотря на то, что отношение к срокам и датам у казахов несерьезное, задание может быть не выполнено в срок. Иностранные бизнесмены с этим смирились и смогли наладить хорошие деловые отношения с казахскими партнерами. Еще одна яркая особенность – это отсутствие четкой позиции «да» или «нет» в деловых вопросах. Решать задачи можно разными путями, и принимать решение нужно самому. Если что-то пойдет не так, вам скажут об этом прямо. Если вам понравилось это видео, прошу вас, нажмите лайк. Если не понравилось это видео, прошу вас, поставьте дизлайк. А также прошу вас, напишите в комментариях, что вы думаете по поводу этого видео. Всем спасибо, что вы были со мной. Всем пока, всем добра, всем крепкого здоровья и удачи всем.